Всем еще раз добрый день. Сегодня у нас день онлайна, потому что у нас день студенческих докладов. И первый доклад у нас будет делать Анна Яськова, расскажет нам про квазикристаллы и некоторые связанные с этим конструкции в динамических системах. Да, добрый день. Сегодня моя очередь для доклада, и перед тем, как начать, я бы хотела три пункта озвучить. Во-первых, сегодня в моем доме внезапно у соседей день штробления стен, поэтому может быть очень шумно, и если шум ремонта будет сильно перекрывать меня, то, пожалуйста, остановите, я попытаюсь с этим что-то сделать. Вот. И второе, то, что, да, доклад в основном будет посвящен квазикристаллам, и очень, ну, в основном это будет про физику и про то, как, ну, грубо говоря, разными способами, разными моделями мы можем описать квазикристаллы, почему мы не можем это делать, как мы, допустим, поступаем с обычными кристаллами. Вот. Ну, и третий момент, то, что в основном это будет записи на доске, но иногда я буду переключаться на презентацию, чтобы показать какие-то картинки, слайды, ну, и, в общем, вот. Я думаю, можно начинать. А язык английский, русский? В принципе, на ваше усмотрение, значит, я в основном говорю на лекциях чаще по-английски, наш курс заявлен по-английски, но на самом деле большинство слушателей русскоязычные, поэтому как бы не критично, если предпочтительнее будет говорить. Ну, в принципе, я могу по-английски, но некоторые моменты, наверное, будет лучше озвучить на русском. Окей, так. Все ли видно? Да, видно. Так, замечательно. Okay, so as I've already mentioned, the topic of my presentation is dynamic of quasicrystals. So generally, what the crystals are. For crystalline solids, we always have a periodical structural unit, and the lattice periodicity itself, it could be verified in the diffraction pattern. So the diffraction pattern itself, it should consist of sharp peaks on a three-dimensional lattice. So here is how we experimentally can observe the diffraction. We have a crystal, we send X-rays to this crystal, and it's gets reflected at a specific angle, and as a result we get our like dots that shows us how it reflected at which angle, and this is how we get these diffraction patterns, and we Fourier transform our image, and from this Fourier transform we can obtain the information about the how molecules are connected to each other, with which bond, which kind of force bound this molecule to each other, and so on and so forth. Okay, so I want to draw a little bit. Can I? No, I can do it here. So I should have a board. Okay, generally speaking, some little more time on this diffraction. So it's a crystal, not quasi, but some very, very general one. So this is distance between some our atoms. How it generally happens, I just want to recall this idea because it will be throughout of my talk. We send an X-rays. It send at some angle, let us say theta, and it got reflected from our molecules at another angle. And what we see, we kind of compare the angle at which we sent to the angle at which we received our like final image. So it may be like this, like that, or anything. What's important? We send our like X-rays with its very specific wavelength, so we can say it has some K
K-wave number, and our molecules, it's inelastic scattering, so the momentum is changed into K another. And the basic idea that, as I've already said, our crystalline solid has a periodic structural unit, so the potential is periodic, and we can write the following expression for our potential, so or D or A, doesn't matter. Let us say D plus L is equal to V D. Okay. And the Fourier transform of it is going to be something like, let us, beta R. And here is D because we change it into a constant, to enter a constant. Okay, so R and summation. Here is like we send initial K and we get final one, that is K prime, and it's kind of it's average, so it's equal to K minus K final. Okay, always generally we can write the Bragg diffraction. I don't think that I will derive it because it's a little bit time consuming, but the very general idea that we have it's the same idea with a general diffraction. So for general interfering diffraction picture, we have some peaks like that. It is each peak corresponds to its and number, and the same idea with the Bragg diffraction. So we can, from the ideas mentioned above, we can derive the formula that is n corresponding to each peak and alpha is equal to 2d, that is intramolecule distance on sine theta, the angle at which our X-rays are sent to our molecule. Okay, another moment about crystals, lattices, and so on is that all the calculations should be proceeded in a reciprocal space. So generally, we once again have our crystal, and the crystal is given by the three basic vectors, for example, A1, A2, A3. So it's our 3D lattice that is kind of infinite one. And the reciprocal or обратная решетка, it is just vectors of B1, B2, B3. Once again, it's 3D, but it's in an abstract space. And this reciprocal lattice, its general idea, it kind of show us the momentum space. So the general one is kind of distances and so on. It's better to operate with some dimensions and to describe the lattice in these terms. And in most cases in solid state physics, it's required to say something about momentums and so on, momenta. Yeah, and that's why it's mostly used reciprocal lattice that is designed to better describe lattice in terms of momenta. Okay, and it's maybe, no, it's not maybe, it's solidly, it's a Fourier image of like our initial lattice. Okay, there are some formulas how to transform it, but okay, let me write one, for example, y to pi because it's kind of periodic. Y3, A1. And in similar manner, we can transform all our
basic vectors into a reciprocal one. Okay, I think for this moment it's all for lattices, vectors, and so on. Let us get back to our quasicrystals. So what's wrong with quasicrystals? The lattice generally is not periodic for all solids. It's periodic for crystals, but crystals are not only solids. And so, for instance, it's not the case for quasicrystals. So they are not quasiperiodic. And it follows from the symmetry of diffraction patterns that we can observe by our experiments. And experiments show us that quasicrystals have five-fold symmetry axis, and it's not comparable with the general lattice periodicity that should be like derived, observed in ordinary life. And quasicrystals are, well, generally, they are ordered compounds, but they don't have lattice periodicity. And well, experimentally found that they already all also have 3D set of sharp diffraction peaks, and by classification, they are said to be aperiodic crystals. Okay, and what's more about it? In quasicrystals, we can face with periodicity and traditionally forbidden rotation symmetries. And this feature, that's it's kind of it may have some particularities in our experiments. Okay, for example, one unexpected aspect of it. So the diffraction from quasicrystals is they produce a sharp discrete diffraction peaks. But it's not quite obvious because a disruption of periodicity, it's often leads to a loss of definition. So the peaks should be broadened and increase in background intensity. However, in experiments, the aperiodic over quasicrystals, it's not the cause. So it shows us the very sharp and narrow peaks that kind of violates the initial definition of how the diffraction can be like obtained. So we should apply some another idea in order to describe the diffraction of quasicrystals. Why do we need it? Because we can get like important information and predict some further new features of for crystals and produce some more quasicrystals based on like any other features of any other quasicrystals and so on. Okay, so we need some apparatus in order to describe the crystal itself. How can we do this? For example, we can Fourier. Okay, first of all, we can first idea, we should prove that these peaks are diffraction peaks, and we can Fourier transform. And for example, we can our Fourier image, we can put it into a Fibonacci array, and this Fibonacci array is one dimensional sequence of S short and L long elements. And the rule, how can we generate it? It is something like that. And something like that. And that is the construction rule. And
In limit case, an infinite number of elements, if you have it, so the ratio of this of the number of L segments to S segments is given by a rational number, that is tau, and it's given by 1 plus 5. Sorry, Anna. Yeah. I have not caught the construction rule. Can you explain it in more detail? Okay, so we kind of we not simply vary. We on a first phase is always the longest element. Then for a second place is it's. How to put it, let me formulate it. So generally we have something like this. So S is always transformed into the longest element and L in always transformed into LS element. And so L to SL, then we have initially this S into L by this sequence. And later on L into SL and following by this scene, we build this rule. So I believe it's more or less clear, became more or less clear. I hope so. Okay. Do you mean that we transform only the two last elements or? Yes. We transform, put the sequence and according to the last element, we add another one. Something like that. Okay. So we build the string according to these statements. Mm-hmm. And it's okay. Increase in length. Yes, like that. What's next? We can have a Fourier transform of this array, and the one doesn't show the broad peaks that are generally associated with disordered structure, and unlike the transform from periodic array, the transform for Fibonacci array, it forms a dense set of sharp peaks that have different intensities. And the position of peaks are related to each other by powers of this golden mean. So it more or less corresponds to the experiment, we want to kind of it's not applicable for all types of system, and we can get more physical information from this procedure. And for the case if we want to get some more physical information, we should move to next page and start the following. Okay. Once again, we have a periodic crystals and we have our diffraction pattern. Generally, we can say it's equal to sum of E, H, E, A, E. Okay, what does it mean? So this holds for lattice periodic system, and N is dimension. But for I should say that for a periodic crystals, N is larger than that.
Okay, the smallest number of basis vector A is the rank of our diffraction pattern, and it's 3. Okay, as a Fourier model of our periodic system that we get from experiment and then transform it like that. Okay, for the case for aperiodic crystals with n larger than our dimension, the system is not lattice periodic, and that means that usual techniques to study states fail. So, as already mentioned, but we still can define lattice periodic structure that kind of completely defines the aperiodic one. So we still have the n basic vectors, and we can think of them as a projection of n independent vectors, like these vectors, like that. AE is AE and YE. Okay, it's all happens in n-dimensional space, and following this logic, our H vectors that are Fourier projections, they should be still projections, but of the form like that. And if we put this periodic structure but into a higher dimensions to get more realistic picture of what's going on, so it will be, so we can start from the density like in it's distance dependent, it should be summation over space. And it will transform to okay. What is it? It is construction lattice period, and it is just density of a periodic structure in a lattice in n dimension, and it's spanned by the n vectors that are reciprocal to the n vectors that are this part. And it's now in this framework, our function may be called quasi-periodic, and it is the way to get a quasi-periodic function from a periodic function in more dimensional. Okay, it is one way to approach quasi-crystals. But if we want to say something about the dynamics in our periodic system, we should recall about some general crystals. Okay, what's for general crystals? We can, there are two types of lattices and crystals, simple and complicated. Okay, so for simple one, we have one type of atoms. I will consider atoms in a one string, but it may be broadened into like three dimensions. So it's one dimensional string because it's easier to show in a lower dimensions. Okay, the distance is A between them. And so the only one simple case and two complicated types of lattices are here. A is correspondingly intra-atomic, intra-molecule distance. Okay.
how we generally approach to describe its motion. We write the equation of motion for the nth atom in a chain, and we should write the force attacks on this nth atom. So what will it look like? Beta is a coefficient of quasi-elastic force. Quasi because in many crystals it has some damping, and the energy will generally, it exponentially decreases, but in some crystals we can neglect this damping effect and consider our oscillations that they are elastic. Okay. Minus. This is the force that acts on nth atom from the side of n plus one atom. Okay. And from this, we can write the second Newton's equation. It's simply and so we want to find our solution to this equation in the form of running wave, how it looks like. So E naught exponents A. Let me rewrite it in a new page. Okay, and solving it all in an accurate manner, we can get the solution for the omega. Okay, A. And we get what we want, we get our frequency. And as we considered the simple lattice case, simple just case for atoms that are similar to each other without any interboundings, we get once again. And the solution looks like this. This is periodic one. A. Over A. This solution for this wave is called acoustic waves, acoustic, because it corresponds to the frequencies that may cause the oscillation corresponding to the energy producing by acoustic waves, logically. Okay, and for the case of lattice that is that has this type, so not simple one. We should consider two masses, and as a result, we get this graph, and these are optical oscillations. If we combine both our solutions, it is pretty
is well known picture of like us, of solid body physics equation. Once again, the upper branch is optical one, and the above are acoustic, corresponding to their own oscillations and energies itself. Okay, I think it's more or less clear, and these optical and acoustic branches will be mentioned within the further presentation, so I believe it's important in the talk. Okay, still, we want to describe the dynamic of periodic and aperiodic crystal. Let us now write the potential within where our atoms in our crystal moves. Okay, potential will look like not. We consider let me first write it. And not is equilibrium, UN and UM prime are the deviation from the equilibrium position. Okay. These coefficients describe as the intra forces between two atoms, like that. And for periodic crystals, we can say about our peaks. Again, these are vibration modes, and we can and they are defined by the wave vector, and we can derive an arbitrary solution to this equation of motion. And let me please skip this step, it's a little time consuming, and the solution is it's in a form of alpha and J of tau. Not mistaken. Okay, new here is modes with same K vector, and this new is related to omega K nu, because the frequency is denoted by it. Okay, for our Fourier, if we Fourier transform the diffraction pattern of our periodic crystal, once again, n is larger than dimension, and we have one step back of the talk, because we can define our images in different Boolean zones, and in a very simple words, these are allowed energy region in a momentum space for our reciprocal, in frameworks of our reciprocal lattice in a periodic crystal. And there are 4 second and so on Boolean zones. And these zones are referred to primitive cells in our reciprocal lattices. Okay, we generally work in a first one because,
not just because it's simpler, but it requires, well, and it's not just gives the general information. Second, third, and fourth Berlin zones also give it, also provide it. But from the first one, it is more or less illustrative to receive this picture of our crystal like that. Okay. And we consider our picture in a first Berlin zone. And as far as we on a prior step moved into the reciprocal space, so our Berlin zone is the first one, and it's also moved to reciprocal space. And okay, like that. But if we still want to understand the dynamics of the periodic crystals, we should study some simple model, because this one is too primitive and it does not, well, consider many stuff that are typical for quasicrystals. We will further see on an example of further models how it differ from like this one, and how further considered models will be beneficial in comparison to this very first step that can lead us to further description of like our crystals. Okay, still, the simplest models that can help us to say something about the nature of crystals and about their phases, their energies and wave numbers, these are incommensurate models, incommensurate modulated phase models. So once again, we receive this pixel diffraction pattern, and these peaks typically divided into two classes. So the basic structure, so these are main reflections, they correspond to generally lattice periodic structure. And other are satellites. So they are corresponding to multi-periodic displacement from the position of the basic structure. It may look like that. So this is the main diffraction, and satellites may look like that. Satellites may correspond to some electron shells interaction with some ligands of the molecule. Ligands kind of molecules that cover our studied object. So for example, we want to study some aluminium, and ligands are organic molecules that are connected to our, for example, molecule, to our structure, because we don't study our object in a vacuum. It's put into some solution or in some media, and in order to avoid some interaction of our studied object, we apply some ligands that minimize this interaction. But our further investigation of the of object should consider still these ligands, because ligands interact with our studied object, but it doesn't subject it to the to air, to any other things. So generally, satellites may be attributed to these ligands, or for example, we have if we have, for example, this very, very basic scenario, two-level system, and for this two-level system, we generally have one transition that corresponds to one peak. But if we will continuously irradiate our system with laser, we will have too many peaks like that, because laser typically doesn't have the narrow, the exact frequency as required for the transition.
And electrons, well, in a very, very primitive words, they start to interact. There is an interaction of electrons with constant laser irradiation. And this is called a triplet low, with the main peak corresponding to the main transition, and other peaks are, well, it's also satellite, but they have different nature from the previously mentioned satellites. Okay, so the satellite's nature is very, it has many like causes, but still the general idea, it's not the main peak that we are looking for. And these satellites are, well, its percentage on a experimental pattern is, well, it's in most cases neglectable, but still we, for the very, for the right picture of our nature, of our study crystal, we still should consider it, but it's not the main object under the study. Okay. Again, we have these classes, and the incommensurate modulated phase, it occur frequently in intermediate phase. What I mean, it happened between high temperature periodic phase and low temperature superstructure of periodic phase. For example, we can consider Na2CO2, and at high temperature it's hexagonal phase, and it shows a phase transition to monoclinic phase. And a second one, satellites, they appear at specific frequencies, that is alpha plus gamma C, for example, and their position, they shift with the decreasing of temperature until they fixed at specific values of alpha and gamma. These values are experimentally observed, and well, we can say that below the lowest phase transition, the values remain constant, and the periodic structure has a unit self that is, well, if we consider, okay, I mentioned that it's monoclinic phase, and it should be a unit cell that should be six times the unit cell of monoclinic phase, the one that was transformed into one. So generally, the phase transition to the incommensurate phase is induced by phonon, because it's a temperature, and temperature induces, phonon is, generally speaking, a quant, it's a quasi particle of kind of motion oscillations. I forgot this word in English, but generally speaking, if we have two molecules and they're kind of connected by a string, and they move over to this way, and this phonon quasi particle describes as this vibration of between two molecules or atoms, doesn't matter. And as far as we have temperature increases the vibration. So it's not increases the vibration, it's make it more possible. It will be more correct to say. Well, and as far as we play around with temperature, getting increasing it, decreasing it, we get phase transition, and this phase that is set in incommensurate modulated phase model, the one that is was initially for our studied crystal, it was induced by a phonon, and the phonon has its vector and its above mentioned Q, and the Q becomes unstable, and the transition for the
our satellites, it doesn't occur in incommensurately modulated materials. Okay, and as far as I remember, they remain to the lowest observed state. So once again, we have our crystal. We start our investigation with the highest temperature, then we decrease this temperature and we observe the phase changes. These phase changes occurs due to the phonon interaction, and the changes mainly due to these phonons. And we worked with lasers, that is photons. And as far as we face with new, not object, but new personality in our model, that is phonon, we should now consider the electron phonon. And besides the photon phonon, we should consider the photon, the electron phonon interactions. So it will be a little bit later, but incommensurate modulated phase has several branches. We will start with the very simple one and then move to some more complicated, considering some more and more factors. Okay, let us start. For a simple one, a simple incommensurate modulated phase, there is a modulated spring model. It has one-dimensional chain, like I above mentioned for simple periodic crystal. And this one-dimensional chain has harmonic interaction between neighborhood. And spring contains the Borane position chain. And we can, based on above words, we can write potential. Okay. Okay, A and B are irrational numbers. And if we consider, for example, the spectra of small oscillations, these are deviation from position. This is intra-atomic distance. So it cannot be determined in usual way because the potential is not periodic. And so in general crystals, we can do it very well, easily. But nevertheless, one may get an idea of the spectrum by calculating it from approximants. For example, we say, for integer Rn, L and L, and for the case when we have in Russian, this gamma is отстройка. Я объясню это по-русски. В общем, на какой-то частоте у нас светит лазер, допустим, и на определенную величину мы его, ну, грубо говоря, отводим от этой частоты. Вот, ну, и это называется отстройка. Я не помню, как это по-английски называется, но общий смысл он такой примерно. Вот. And for the model, we can take it as simple value one. And we can plot a spectra for Borane rational approximates. And it shows an infinite number of gaps with hierarchical structure. Okay, I have a picture of it. Let me show. Where?
It is like the first picture. It is the left one. It may look a little messy, but the general idea is follows. Once again, we have plot the spectra for varying these rational approximants, and we have infinite gaps for our structure. So within these gaps, we can have our state for our system. Okay, here we have these approximants are vibration states, and they are extended. So they differ by phase factor for position, and it's differ by lattice spectra for periodic lattice. But inside the unit cell itself, it's grows for growing approximants. So the displacement, it may kind of go to zero for almost exponentially, or it's exponentially, or for example with a power law, it depends on like approximants. But in a limit of incommensurate phase, the later states are called critical, and for this case the spectrum consists of bands, and the states are extended, but the spectra itself might have some fractal structure, and the state might be localized or critical. Yes. And that's all for this model. Next one. Okay. We are still working in frameworks of incommensurate modulated phase, and next one from this class is it's quite similar model, and it's called Frank van der Merwe model or Frankel-Cantarome model. Something I might be mistaken in pronunciation, but okay. Let us write the potential. Okay, what is it? It's harmonic linear chain again, but it has external sinusoidal potential with periodicity incommensurate with the lattice constant of the chain. And okay, the lattice constant B and A. Sorry, there is some problem with the right brackets, I'm afraid. Please make them more precise. Cosine 2 pi x n alpha plus phi. Yes, скобки просто. Ah, oi. И еще одно, наверное, да? А, да. Something like that, yeah. Спасибо. Окей. We still want to study the system within the frameworks of small oscillations in order to test our system. And we can derive the motion equation like I showed for like simple crystals. M omega squared of m.
So that is equation of motion for our system. The x we denote as a equilibrium position for the chain in the external sinusoidal potential. Okay, we still have the vibration spectra, and the basic structure is modulated once again by external potential. And if we consider the small values of our like approximation constant alpha, yeah, the modulation is sinusoidal. And if we reach the critical alpha values, so above these critical values, the modulation function is no longer continuous. And so vibration eigenvectors and correspondingly eigenfunctions, well, will differ quantitatively in two regimes. That is, so this scenario is not for us, for example. Okay, if we modulate the spin model, for example, if we remember that our phonon is denoted by the k or by the q vector, if we say we have no phonon, so we kind of cut off all the interactions, intra-atomic, intra-molecular interactions, so we say it's zero. So we have the mode with frequency. And we have non-transitional invariance. So it's, we kind of don't have the background potential. And we have still our string, and we will have a rigid shift of chain, and it will not have some energy invariant. But if we have still some small values of alpha, so the chain will now still become sinusoidally modulated, and the arbitrary shift of one atom will follow by the relaxation of the whole chain, and it won't change the energy of the system itself, so it will be conserved quantity. And if the modulation is shifted with respect to the basic lattice, so it will give the omega is equal to mode. So it is called the sliding mode. Still, we have the same mode, but and still the energy doesn't change, it's conserved in our system. And if we shift an atom, it will follow by the relaxation of the whole change. So it's the general idea of this model. And the last one within this framework. Okay, it is named as model. And in two previous models, the a periodicity is already built in some kind of mutual interactions. This model makes it possible to kind of compare the vibration properties of the periodic and aperiodic structures. So it's still, we consider one-dimensional chain with kind of neighborhooding interactions. And we can, again, write a potential for our system. Okay, what's going on here? We have alpha, beta, and delta
These are temperature dependent constant. And as a, well, we have nonlinear terms and there are various phases in alpha, beta, delta phase diagram. It's a little bit, not a little, but it has similar structure with the diagram I showed for vibrational spectra, but it's a little bit different in a like in its shape, but the general sense is pretty much the same. Okay, and if we want to a little bit play around with this formula, we can normalize beta is equal to minus one, and modulation wave vector Q will be cosine Q is equal to one minus three alpha delta plus nine squared over six delta. We can get this equation from the equation of motion, but it, still it's a little time consuming, and so we can just look at what we have. So from the very precise equation consideration, we can conclude that if we have the phase with xn equal to zero for all n, so what will be? It will be a periodic chain still, and this chain under this condition become unstable at the phase boundary, and the frequency in this consideration of two modes with the wave vector of plus minus will go to zero. And in this case, a periodicity stems from the kind of some changes, some interactions between first and second neighborhood interactions. So I'm gonna show you the picture of how it looks like. The right picture, it shows the kind of going to zero sum, yes. So that our vectors go to zero, like our plus minus Q. Yes, okay. I think, well, what was generally the point of all the above said? So that we have quasi-crystals. For quasi-crystals, we have the problem that they are not lattice periodic. As far as they are not lattice periodic, we can't apply the apparatus that applicable for the general periodic well-known crystals. We still want to find out more about the nature of our quasi-crystals. We can apply several procedures, several apparatus in order to study more of the nature of quasi-crystals. For a first example, I showed you how we can kind of approximate our result with a Fibonacci array. I want to show you the picture from article, how it is done also for for Penrose Thielen. It is pretty much the same idea. So we have instead of Fibonacci array, we have this Thielen, and we have our experimental data, and with like I believe with some problems, we approximate our experimental data and conclude that the quasi-crystals have the periodic structure of these pillars. And for
Fibonacci sequence. I forgot you to show the two right pictures. Okay, what do we have here? These are two diffractions, so we combined two Fibonacci sequences, and the diffraction occurring in them is shown in a very, very right side. So in first one, this crystalline grating, and for the later one, we kind of combined several gratings and received, well, typically well-defined diffraction pattern. Kind of observed in quasi crystals. Okay, what we have done next? We considered the incommensurate modulated phase models. How can we physically approach it? But firstly, we considered the general crystals and we got from our general space into reciprocal space, and in this reciprocal space, we got to higher dimensions of n because our quasicrystals require this condition, and we got to this higher dimension, and for within this higher dimension, we got to like a new system where we proceed all our further calculations, and also for incommensurate modulated phases. For incommensurate modulated phases, we considered three models with three different potentials. All of them are what can we find in all models? We have like atoms, we consider this deviation from the equilibrium position, and we find the equation of motion, how an atom is affected by environment, by his neighbor, and what's the cause of its motion. And this motion can give us the frequency, and from frequency we receive practically most of the data of about our studied crystal. Okay, so three different models allowed us to say in three different frameworks about our crystal. So in second model, that is Frankel-Cantoromo model, we firstly said about the electron-phonon interaction that affects the diffraction pattern, and not diffraction pattern, but well, yes, it affects diffraction pattern, but it affects the spectra itself. So that is omega we will have the dependence of our omega, that is of crystal, and the initial condition will be the theta, that is the angle of the rays, the X rays at which we send the beam that will help us to study the nature of our crystal like that. Okay, and the last model that we have talked, it is non-linear model, and it allows us to say about some more and rather peculiar non-linear interaction between the neighborhoods. So we consider not only two neighborhood in atoms, but the neighborhoods in a like the second and the third neighbor in a row. The same can be like widened to two and three dimensions, and it will be the same logic. And well, the formula will be rather messy, but the idea is the following. So we
kind of still normalize Alba coefficient, we the modulation vector Q will have a little bit similar equation, but it will have some more coefficients in it. And we still consider the phase at some fixed position, and this chain will still be unstable at boundary, but it's not will be the chain, it will be like a cube. And okay, still the frequency of not two, but nine modes will with vector plus and minus Q will go to zero, like exactly like in this picture, but for three decays. And this will, as already mentioned, it is the result of interaction with higher order neighbors, like not just second neighbor, but third and fourth and so on. Okay, I think it's more or less all I wanted to say. Okay, it's just the very general idea. How can we from different, how can we apply different approaches in order to describe quasi crystals? I think it's all. Thank you for your attention. If you have any questions, I will be glad to answer them. Спасибо большое. Есть ли вопросы к Ане? Если вопросов нет, то еще раз поблагодарим нашу докладчицу. И тогда у нас еще один сегодня доклад. Матвей Катаев расскажет нам про перекладывание отрезков. Давайте сделаем короткий перерыв. А во время этого перерыва, там минут на пять, за время этого перерыва Матвей покажет свою презентацию. Матвей, проверьте, что там все работает. И через пять минут давайте вернемся, чтобы обсудить теперь перекладывание отрезков. Спасибо. Супер.
Окей, я думаю, мы можем начинать. Значит, Матвей расскажет нам про то, кто такие перекладывания отрезков и про некоторые сюжеты, связанные с их динамикой. Да, да, спасибо огромное за представление. Скажите, пожалуйста, видно ли мою презентацию? Все видно. Супер. Я думаю, что можно начинать, если никаких возражений нет. Еще раз всех приветствую. Меня зовут Матвей. Я, собственно, студент 4-го курса матфака. Не последние 2 года моя научная деятельность так или иначе связана с динамическими системами, а в частности перекладываниями отрезков. Сегодня мы в таком кратком overview пробежимся о том, кто же такие отрезки, да, как их перекладывать и что же такое за термин interval exchange transformations. Мы поговорим о индукции Рази, небезызвестном методе в динамических системах. Коротко поговорим о том, что такое граф Рази и, в принципе, зачем он бывает нам нужен. Далее мы перейдем к условиям минимальности и некоторым уже историческим моментам, в частности, работам некоторых экспертов данной области, да, и некоторым теоремам, которые к ним относятся. После поговорим уже о мерах. Да, у нас есть там мера Лебега, которая там понятная, инвариантная, там аркадичная, и все хорошо. Но оказывается, для систем, которые мы будем рассматривать, могут существовать и другие инвариантные эргодические меры, их может быть несколько. В конце нашим там апофеозом и возможным апофеозом будет краткое overview примера, перекладывания отрезков с 2 инвариантными эргодичными мерами. Такая короткая историческая справка, которая, там, возможно, будет интересна. Вообще данной темой заинтересовались во второй половине 20 века. Исследования в данной сфере применяются, да, что достаточно интересно для теоретической математики в различных сферах. От теории бильярдов, там, слоениях на поверхностях, в каких-то финансовых рынках, хотя в немного извращенном варианте. Первым ученым, кто делал какой-то прогресс и значительную часть там, исследований в вопросе перекладывания отрезков, был Мишель Кин. Я вас перебью и поправлю, если можно. Значит, история была немножко другой. На самом деле никто не знает, откуда взялись перекладывания в точности, потому что сразу несколько выдающихся ученых оспаривают друг у друга право считаться отцами-основателями. И происходит это из того, что, с одной стороны, это очень естественный объект. Когда вы дадите определение, то многим станет видно, что это очень похоже на самую простую из динамических систем, с которой мы начинали, когда обсуждали на первой лекции модельные примеры, а именно на поворот окружности. А с другой стороны, как вы справедливо сказали, не то, что даже результаты применяются, а просто когда люди изучали какие-то понятные динамические системы, например, бильярды в рациональных многоугольниках, под словом «рациональный» мы понимаем, что это рациональное число умножить на π, то там естественным образом, как отображение первого возвращения на прямолинейной трансверсали, возникают эти самые перекладывания отрезков. То же самое происходило в задачах по топологии. И, соответственно, Кин был отнюдь не первым человеком, который на все это посмотрел. А дело было так, что, с одной стороны, Владимир Арнольд задумался над тем, что можно как-то обобщить процесс поворота окружности. С другой стороны, другой великий математик Билл Тёрстон, при всем уважении к Кину, он не Арнольд и не Тёрстон, он изучал слоения на поверхностях и увидел, что там тоже появляются перекладывания. С третьей стороны, в это же время вместе с Арнольдом здесь был Яков Григорьевич Синай, и у него был ученик Оселедец, он и сейчас есть, выдающийся математик, автор мультипликативной эргодической теоремы, тогда он был его студентом. И Синай ему поручил изучать как раз бильярды, и там они очень быстро увидели этот объект. И Оселедец приехал в гости в Петербург, где был Владимир Абрамович Рохлин, и Рохлин нарисовал ему картинку с перекладыванием и сказал, что вот их орбиты-то изучать и надо. И опять же параллельно в Москве Анатолий Степин и Анатолий Каток изучали бильярды.
и у них тоже появились перекладывания. Тем самым сразу много людей, каждый из которых либо был филдсовским медалистом, либо, например, лауреатом премии Абеля, либо мог бы стать, чуть-чуть не дотянул, они, значит, одновременно открыли один и тот же объект. Что же касается Кина, то он ныне здравствующий математик, это все происходило в 60-е годы 20 века, он работает в Лейдене. Он, безусловно, человек заслуженный, но как бы вот нельзя сказать, что это он первый что-то такое придумал. Придумали вот эти все люди, которые потом друг с другом спорили за приоритет, а вот Кин получил первый довольно понятный результат, к нему уже вплотную подошел Оселедец в своей работе, но Кин сформулировал аккуратнее и точнее. Так что вот небольшая такая ремарка. Да, спасибо огромное за справку, куда более подробную, чем была бы у меня. В целом, да, так продолжая эту историю, Кин на самом деле показал, что если мы возьмем какое-то перекладывание отрезков, ну там, когда мы там, чуть дальше опишем этот объект, будет понятнее, что значит слово «возьмем». Ну, мы, в общем, рассмотрим один из объектов этого класса и рассмотрим этот объект с перестановкой неприводимой, то окажется, что с вероятностью, стремящейся к единичке, да, эта перестановка будет минимальной. То есть орбиты всех точек будут плотны на интервале. Матвей, давайте только не путать людей, не перестановка будет минимальная, а перекладывание отрезка. Перекладывание, извиняюсь. Но да, перекладывание. Давайте, я думаю, что вам нужно все-таки завести определение, а потом уже комментировать, потому что так людям непонятно, о чем тут речь. Да, давайте перейдем к какой-то формальному определению. Что такое перестановка, да, что такое перекладывание отрезков? На самом деле это биекция из интервала в себя, которая задается двумя, скажем, элементами, да, именно перестановкой P и вектором. Вектором длин, мы его называем там probability вектор, там его норма там это единичка, оно что отображает? На самом деле этот вектор отображает разбиение нашего интервала на подинтервалы. Ну, как вы догадались, в свою очередь, перестановка определяет то, как же мы между собой эти кусочки будем мешать. Более точное и там, развернутое, да, определение, оно там расписано по пунктам ниже. Понятно, что когда мы попереставляли как-то интервалы между собой, да, после перестановки их, они как-то поменялись местами, появился новый вектор, да, ну, этого, я думаю, достаточно. Перейду к визуальному исполнению, да, и отображению данного объекта. На данном примере у нас есть интервал, он разбит на 8 подинтервалов и дана перестановка. Она указана буковками, чтобы вы видели, ну, собственно, классическое отображение, да. Как вы можете заметить, для каждого подинтервала на самом деле перекладывание отрезков является просто поворотом. И, как ранее заметила Александра Сергеевна, если мы возьмем, например, базовое перекладывание с двумя подинтервалами, то это будет просто поворот окружности. Только да? Осторожно. Значит, во-первых, не на каждом подинтервале. Это не то, что это поворот, это просто сдвиг на каждом подинтервале. Да. Чтобы увидеть, что это поворот окружности, возьмите два отрезочка, а дальше склейте концы вашего большого отрезка носителя, так его согните, получится окружность. Вот. И тогда вам, соответственно, будет видно то, о чем мы говорим. Угу. Да, ну я думаю, к этой части как-то к значительной части вопросов не будет. Мы можем перейти, собственно, к каким-то базовым вещам, базовым определениям, которые будут использоваться. В частности, про irreducible permutations, то есть те перестановки, с которыми мы будем работать. Для нас на самом деле ключевой момент, который важен в перестановках, которые мы будем рассматривать, это то, что не будет неподвижных точек. То есть что не будет существовать такого куска, да, нашей динамической системы, который после перестановки не сдвинется, да, никак не поменяется. В свою очередь, объект, который мы будем рассматривать, и зачастую как раз в вопросах минимальности в дальнейшем, это орбиты точек, да, любой точки нашего интервала. Мы ее там будем обозначать как просто t от x,
да, это будет просто множество образов, когда мы применяем нашу перестановку к точке, потом к образу точки и так далее. Не будем здесь заострять внимание. Сделаю некоторый офф-топ. Мы сейчас обсудили, что это такое, да, что это за объект. Мы поняли, что это некоторый набор подинтервалов, которые мы перекладываем посредством нашего Interval Exchange Transformation, которая задается длинами и перестановкой. На самом деле, если мы попробуем повторить перестановку хотя бы несколько раз, то мы увидим, что вся наша система после этого будет распадаться уже на большое множество различных подинтервальчиков со своей динамикой. Это является одной причиной того, что такую систему с каждой следующей итерацией становится все сложнее исследовать, в частности, исследовать их динамику. И там один из инструментов, который помогает с этим бороться, он называется индукция РАЗИ. Это метод работы с динамической системой, где мы рассматриваем динамику кусочка системы, а именно каждую итерацию динамику одного подинтервальчика. Сперва мне нужно будет отобразить, честно скажу, не очень простой метод работы данной индукции. Да, он показан на картинке. И после мы сможем уже там, перейти к дальнейшим обсуждениям. На самом деле все просто. Тут важно произнести ключевое слово. Слово – это ренормализация. Потому что это вообще одна из самых важных вещей в динамических системах в целом. Вот у нас Григорий записался рассказывать про комплексную динамику. Там тоже наверняка ренормализация появится, потому что это основной инструмент, когда вместо того, чтобы изучать динамику во всем пространстве, вы изучаете динамику на каком-нибудь маленьком кусочке, и потом и то, как именно с маленького кусочка можно разнести это на все пространство параметров. Это первое замечание. И второе, как работает индукция РАЗИ, тут, значит, важно понимать, что это просто идея очень прозрачная. Вы вместо того, чтобы рассматривать весь отрезок-носитель, смотрите на отображение первого возвращения на по-умному выбранный подотрезок. Ну, тут Матвей скажет подробно, как его выбирать. Но суть в том, что это просто индуцированное отображение. Это не какое-то противоестественное действие. И как ни странно, оказывается, что когда вы будете смотреть на это индуцированное отображение, то это окажется... Оно, кажется, связано с исходным отображением с помощью преобразования до боли напоминающего алгоритм Евклида деления с остатком. Угу. Да, да, спасибо огромное за комментарий. Да, наверное, я пока вкратце расскажу, как же оно, собственно, работает, и потом на примере одного подотрезочка сможем, ну, как бы это показать. У нас есть какая-то перестановка там, ABCD, DACB и какой-то вектор длин. На картинке у нас длины обозначены как A, B, C и D. Я бы сделал такую ремарку, что мы длины с названием как будем соотносить в данном случае, по крайней мере, в первом кейсе. То есть это лямбда A, лямбда B, лямбда C, лямбда D. Потом эти лямбды могут поменяться. У нас рассматривается классический рисунок с отрезком, да, то есть с интервалом с разбиением А, Б, С, Д и его образом, то есть после того, как мы попереставляли под интервалы внутри. Далее мы рассматриваем самый правый интервал после перестановки. В данном случае это интервал, смотрим на левую часть картинки, да, это маленький интервальчик Б, и есть больше по длине интервальчик D. Как работает шаг индукции? По пунктирной линии от интервальчика длины D, ну там лямбда D, мы отрезаем интервальчик длины лямбда B. Тем самым мы получаем длину, которая показана уже на нижней части слева. Да? Сам интервальчик B мы переносим в конец отрезка D, да, вы можете также это увидеть как бы снизу, и у нас получается D, B, A, C. Да. В чем магия этого преобразования? Если мы посмотрим на самом деле, как у нас перемещаются там, точки, да, и как устроены орбиты точек отрезка B,
и сделаете преобразование там t в минус 1, то вы поймете, что когда мы b сначала перенесли в конец, да, он стал правым концом отрезочка d, а потом снова сделали преобразование перестановки, то вот этот вот последний конец d перейдет как раз в ту часть, которая у нас на нижнем левом рисунке обозначается как b. Да, это то, о чем мы говорим, что это на самом деле такая индуцированная часть, которая напрямую не влияет на динамику всей системы, когда мы действуем подобным образом. Более того, это как бы мы разобрали случай, когда b меньше d, то есть когда отрезочек на образе правый будет под интервальчик, да, он меньше, чем под интервальчик у нашего изначального интервала. Есть еще второй случай, когда он больше, да, то есть когда у нас b больше, чем d, это показано справа. В том случае мы снова от большего отрезаем меньший, да, то есть мы укорачиваем отрезок b на длину отрезка d, и сам отрезочек d уже в нашем изначальном варианте перекладываем на конец отрезка b. На самом деле, ну, смысл нисколечко не поменялся, да, если мы попробуем, опять же, посмотреть на динамику данных кусочков, то, собственно, ничего не изменилось, да, только в данном случае мы смотрим на уже динамику отрезка D, да, и отрезков B, ну, потому что мы с ними взаимодействуем. Окей, это то, как работает данный метод. Мы не рассмотрели еще третий случай, который, наверное, все заметили. У нас может быть случай, что отрезок D равен, длина отрезка D равна как бы длине отрезка B. В данном случае индукция рази не определена в одной литературе, в другой литературе там просто прерывается. И для нас это является некоторым маркером в будущих теоремах, чтобы этот случай выносить для нас как corner case, на котором многое ломается. Перейдем чуть дальше. Также вы заметили, что если мы применяем индукцию рази на протяжении какого-то времени, то также у нас меняются и перестановки. Вернусь чуть-чуть как бы на предыдущий этап. Если изначально в левом случае у нас была перестановка ABCD, DA, CB, да, то новая перестановка будет ABCD, DB, AC. Можно заменить на циферки и понять, что мы от одной перестановки перешли к совершенно другой. На самом деле, итерируясь индукцией рази, мы будем перемещаться по некоторым зафиксированным вариантам перестановок, в некоторые возвращаться, в некоторые будут там, возвращать в цикле, то есть мы отрезали от большего меньшей, там он слово меньший, например, там могло ничего не поменяться, или еще какие-то более хитрые случаи. И у нас будут путешествия по графу рази, соответственно, где ноды, ну, то есть там вершинки, они будут являться, если я не ошибаюсь, там классами рази, тут с терминологией могу чуть-чуть ошибиться. И эти пути нас на самом деле очень интересуют. В зависимости от того, как мы ходим и какие перестановки будут получаться в нашем пути, мы можем замечать достаточно удивительные факты. Да? Например, что постоянно отрезая там, от большей и меньшей отрезки, можем это делать, как в алгоритме Евклида, по аналогии, там, достаточно хитрым образом, и получать удивительные результаты с точки зрения маршрутов. То есть мы можем, например, там, циклиться по некоторым вершинам или попадать в одну вершину постоянно долгое время, и это нам интересно. Теперь перейдем к следующему блоку. Прерву на секунду, Матвей, прокомментирую тоже по поводу диаграммы рази. Значит, речь идет вот о чем, что у вас получается в этой диаграмме есть компоненты связанности. Это, соответственно, такие перестановки, которые получаются друг из друга, когда мы применяем индукцию рази и смотрим только на комбинаторную составляющую. И у этого есть очень простой и понятный геометрический смысл. Если мы вспомним, что мы обсуждали, что наше перекладывание – это
отображение первого возвращения на какую-нибудь по-умному выбранную трансверсаль в, скажем, многоугольнике, когда мы играем на бильярде в рациональном многоугольнике, то мы можем сказать себе следующее, что интересно, что произойдет, если мы выберем какую-нибудь другую трансверсаль. Там же будет получаться другое перекладывание. И ответ действительно может получаться совсем другое перекладывание, но вот перестановки, которые у двух таких перекладываний будут, они будут принадлежать одной связанной компоненте диаграммы Рози. И vice versa, соответственно. То есть вот у этой принадлежности к одной связанной компоненте есть очень понятный геометрический смысл. А именно, если мы возвращаемся к истокам перекладываний, то разному выбору трансверсали могут отвечать разные перекладывания, но перестановки будут связаны с какими-то из преобразований Рози. Спасибо. Угу. Да, ну, я думаю, тут комментариев на данном этапе достаточно. Я перейду к следующей части, а именно к вопросу минимальности, который мы осветили в начале, но подробно не раскрыли. Как у нас, как вы можете видеть, на самом деле наше перекладывание, то есть интервал exchange transformation, называется минимальным. Именно оно называется минимальным. Если орбиты, да, наших точек плотны на нашем интервале, ну, то есть, что в любой окрестности, там, любой сколько угодно малой окрестности точки будет существовать там, как хотя бы одна точка прообраза после большого числа итераций перекладывания, да, какой-то конкретной точки. Что это нам на самом деле дает? Ну, во-первых, такие системы нам интересно рассматривать, потому что они будут там, обладать некоторыми свойствами, свойствами, там, связанные с там, мерой, наши там, циклы будут, то есть наша динамическая система, ее части будут перемещаться как-то достаточно приятно для нас, не циклясь даже там, на дискретных случаях. Да, и в целом большинство теорем изучают именно минимальное, да, перекладывание отрезков. Более того, тут мы уже перейдем сразу к ряду теорем. Я сразу сделаю ремарку, что, конечно, с доказательствами и так далее чуть сложнее. Я, скорее всего, их просто не успею рассказать во многих из них. Поэтому мы пройдемся по ним там, в скором темпе, да, быстро, в общем, очень. Начнем с условий Кина. Предположим, у нас есть перекладывание отрезков и какое-то разбиение под субинтервалы. Да? Что мы будем называть перекладыванием отрезков, которое удовлетворяет условию Кина? На самом деле это то перекладывание, в котором не существует такого левого конца под интервала, который перейдет в другой левый конец под интервала через какое-то конечное число там, итераций, да, нашего перекладывания. Ну, там переложили сколько-то раз, и t от m, да, от какого-то left alpha равняется там, left beta. Тогда это перекладывание удовлетворяет условию Кина. Что нам дает условие Кина? На самом деле, если перекладывание отрезков ему удовлетворяет, то, во-первых, индукция Рози никогда не прекратится. Само доказательство, оно там не очень длинное, оно опирается на то, ну, достаточно там простой, простой метод, он в некотором смысле похож на как раз алгоритм Евклида в отрезках, и мы предполагаем, что если индукция Рази прекратится, это будет значить, что там два правых конца равны у нашего интервала его образа, и от противного показываем, что на самом деле тогда бы у нас и существовал подинтервал, который через конечное число итераций перешел бы в левый конец другого интервала. Ну, как бы подробно освещать не будем. Есть, это вот блок, который относится к условиям Кина. Более того, следующая теорема, да, которую мы затронем, это что если у нас есть перекладывание отрезков, которое удовлетворяет условию Кина, то это перекладывание сразу минимальное. Сразу скажу, есть некий прикладной смысл комбинировать эти две теоремы, и можно алгоритмическим путем проверять индукцию Рази, что она там,
никогда не заканчивается для того, чтобы быть почти уверенным, что наше перекладывание отрезков минимально. Что дальше нам важно? На самом деле нам важна, во-первых, теорема Кина. Это один из первых, как сказала Александра Сергеевна, важных результатов, который был получен. И он звучит так, что почти все перестановки, да, которые мы выбираем там, с каким-то P, они на самом деле минимальны. И только почти... не перестановки, а перекладывания. Матвей, перекладывания, следите, потому что это разные вещи. У нас тут есть перестановки, и мы из-за этого запутаемся сейчас. Да, да, я уже второй раз оговариваюсь в том же самом месте. Да, перекладывания, они минимальны. Что значит почти все? Я тут перемотаю до момента, где я это объясняю. Вот. Но если говорить простым языком, у нас есть какое-то пространство параметров, которые определяют наше множество перекладываний отрезков. И они там задаются вероятностным вектором, да, каким-то финитным числом для конечного числа под интервалов перестановок. И в данном случае почти все перекладывания минимальные. Это значит, что там мера множества перекладываний, там мера Лебега, да, множество перекладываний в этом симплексе, то есть это подмножество точек данного симплекса, она будет нулевая. То есть что вероятность выбрать перекладывание, которое не минимальное, она вообще стремится к нулю. Ну или там equal to zero, я не знаю, в каком контексте лучше это сказать. Вот. Ну, вероятность стремится к нулю. Это первый результат. Более того, если мы просуммируем в голове все то, что мы сейчас рассмотрели, хочется сформулировать какое-то обратное утверждение к тому, что если выполняется условие Кина, там, да, что перекладывание минимально, на самом деле обратное – это неправда. То есть, что существует минимальное перекладывание, которое не удовлетворяет условию Кина. Есть там, на самом деле, два примера, вот, достаточно понятные. Один из них я привел прямо здесь. Если мы возьмем там, какую-то перестановку от нода N, какой-то probability вектор от лямбда до лямбда N, и мы возьмем перекладывание с независимыми там, суммой длин по, от, как бы, от единички до N минус единички, да, и N, и, то есть лямбда N, и возьмем перестановку, ну, то есть там, в голове в некотором смысле заменим, да, вот эту сумму на, от лямбда а до лямбда n минус 1 на один большой кусок, то есть чтобы перестановка в нашей голове представлялась как 1, 2, 2, 1, да, просто, то у нас получится, что несмотря, ну, как бы, что само перекладывание у нас неприводимо, но мы можем выбрать такие длины, чтобы условие Кина выполнялось, чтобы у нас там все они попарно были бы независимы над Q, например, да, и мы как бы там не перекладывали, у нас левый конец никогда не попадал в правый конец. Тем не менее, эта перестановка была бы минимальной. Вот. Ну, есть нам второй пример, более понятный, я его тут не приводил, этот как базовый возьмем. Теперь перейдем к следующему блоку, именно к теме как бы мер, подкрадемся, и не знаю, как по-русски это говорить, буду называть uniquely ergodic. Вот. По-русски это строго эргодично. Точно, строго эргодично. Вот. Возьмем перестановку, перекладывание, извините, перекладывание отрезков, и мы скажем, что она будет строго эргодично, если существует только одна инвариантная эргодичная мера. Ну, инвариантная мера – это то, что у нас мера прообраза равняется мере самого множества после преобразования, а эргодичная, как сказать, as I remember, мы можем там описать, как, что если у нас есть какое-то вероятностное пространство X, B и мера U, да,
есть какое-то преобразование t из x в x, в нашем случае там это перестановка, то если для любого подмножества нашей сигма-алгебры B верно, что обратное преобразование, то есть преимидж этого подмножества равен самому множеству, то мера данного подмножества будет либо 0, либо 1. Это строгое определение того, что тогда там, наша мера, да, там, эргодична. Теперь, ну, как бы, когда мы ввели этот термин, мы приходим к следующей теореме. Ее доказали Мазур и Вич, насколько я помню, независимо друг от друга, да, в разных контекстах. И она звучит так, что у нас почти все перекладывания отрезков строго эргодичны. Это значит, что, опять же, almost all там, почти все. Это то же самое, что и в предыдущем случае, то есть что вероятность найти такое перекладывание, чтобы оно имело не только меру Лебега, да, как эргодичную, да, инвариантную меру, она стремится к нулю. То есть что мы выбираем любое там, перекладывание, и у нас будет там, с вероятностью единичка ровно одна мера. И все. И отсюда встает достаточно... ну, определяется, да, достаточно понятный вопрос, а как же нам описать множество там, перекладываний отрезков, у которых могло бы быть две и более таких мер? Ну, этот вопрос на самом деле актуален до сих пор. Одним из продвижений в данном вопросе занимались там Атрей и Чайка, это их там одна из работ, да, которая это освещала, и они смогли достаточно успешно описать для там частного кейса, а именно для зафиксированной перестановки 4, 3, 2, 1 и 4 интервалов, там Хаусдорфову меру смогли посчитать для множеств перекладываний с двумя и более инвариантными мерами. Она там была равна 5 вторых, а более сильных утверждений про описание, так, не то чтобы много, я знаю, скорее, очень мало, и этот вопрос актуален. Но еще давно пример и конструкция, как получать примеры перекладываний отрезков с двумя и более инвариантными мерами, предложил, например, там Мазур, и один из них я там, приведу, а точнее освещу очень короткий план доказательства. Само доказательство в оригинале, оно там типа на 6 страниц, притом не то чтобы вычислений, вот где-то половина вычисления, половина перехода. Как оно звучит? Изначально мы должны определить наше классическое перекладывание, мы его назовем T, и оно сейчас показано на рисунке снизу. И взять перестановку, на самом деле, спойлер, перестановку можем брать практически любую, от этого будет зависеть только набор длин, который мы будем выбирать у, там, да, у нашего интервала, да, то есть как мы будем его разбивать на подотрезке. В частности, в данном случае мы берем перестановку там, 1, 2, 3, 4 в 4, 2, 1, 3. И именно такое расположение отрезков, это очень важно. То есть, что альфа 1, альфа 2, альфа 3, альфа 4, они на самом деле определяются их точками разбиения относительно точек разбиения образа данного отрезка. То есть, что правый конец альфа 1 должен быть левее, чем там правый конец альфа 4 в образе, да, там что, например, отрезок альфа 4 должен целиком находиться в отрезке альфа 3 и так далее. То есть вот это расположение их разбиений и точек разбиения, оно фиксировано, и в самом примере, да, который мы сейчас будем разбирать, оно будет там обозначаться как P1, P2, P3, P4, да. Пройдем дальше. Здесь будет много текста и мало на слайде. Расскажу, что на самом деле мы хотим построить. У нас есть точки P1, P2, P3, P4, которые являются как-то интересно определенными для нашей обычной перестановки, да, специфические точки.
И мы хотим построить такое индуцированное перекладывание taint, которое будет действовать следующим образом, опираясь на действия нашей классической, заданной ранее, перекладыванию t. В частности, у нас появится новый вектор длин, да, там, вот в данном случае там y1, y2, там, y3, y4, не помню букву, поэтому назову ее y, который будет, опять же, располагаться именно, как показано на рисунке, и переводить наши подинтервальчики, ограниченные точками P1, P2, P3, P4, следующим образом. Сразу скажу, что здесь откушен большой кусок там, доказательства, да, там, преобразований, но нам на самом деле интересен здесь следующий момент. У нас есть M и N, где это некоторые коэффициенты. То есть это какие-то integer, да, это какие-то целые там, натуральные даже числа, которые как-то нам нужно найти, и они могут быть разными. Где же мы их будем применять, и как связать ту часть, которую я рассказал сейчас, и предыдущую? На самом деле у нас был изначальный вектор длин в виде альфа-1, альфа-2, альфа-3, альфа-4. И конечный вектор, вектор длин, это вот y1, y2, y3, y4. Мы можем сформировать матрицу, ну там оператор, который будет так, выглядеть следующим образом, что альфа-1, альфа-2, альфа-3, альфа-4 вектор будет равняться вот этой матрице, умноженной на новый вектор длин, да, который мы получаем для t-int, t-индуцированного. И мы можем находить различные пары n и m, больше единички, там это условие, которое будет, и искать для них решение. Причем альфа-1, альфа-2, альфа-3, альфа-4 мы можем зафиксировать и искать решение для нашего t-индуцированного, а именно длин, которым он задается. На самом деле для нас там, это является ключевым шагом. Далее, вот эта матрица, да, матрица, которую мы обозначаем как там M, K, N, ее можно исследовать там, по-разному достаточно, да, и одним из пунктов исследований это создание некоторого класса матриц, которые помогут нам определять возможные длины для probability вектора из t-индуцированного из нашего обычного вектора, да, из классического перекладывания отрезка. Что хочется отметить? На самом деле n и m – это не случайные коэффициенты. Для них, там, на самом деле, посредством четырем последовательных теорем накладываются условия, абсолютно неочевидные, там, что там n – умножить на 3 плюс 3 на столбе должно быть меньше, чем m и так далее. И тем самым мы получаем на самом деле последовательность таких матриц в нашем классе для различных пар n и m, для которых мы учимся строить как раз наши t-индуцированные. Ну, кроме того, данные пары n и m и дальнейшее построение там конкретно меры, да, как она есть, оно в частности зависит от того, какую последовательность пар N и M мы рассматриваем, как мы их строим и какие условия мы на них накладываем. Тут я подробности освещать не буду, тут мне нужно на слово поверить, что этот путь нам там, поможет достигнуть финального результата. Наверное, если там грубыми сообщениями это говорить, это все, да, про этот кусок. Возможно, Александра Сергеевна будет рада что-то добавить, либо там сказать, чтобы я добавил. Вот. Давайте я, во-первых, немножко прокомментирую про теорему Мейзера и Вича содержательно. Ну, там история как бы это не так интересно. Значит, в чем суть? Причем здесь индукция Рази и почему что-то подобное верно? Идея состоит примерно в следующем. Вот Матвей подробно рассказал, как выглядит индукция Рази, и мы с вами поняли, что у нее есть два составляющих. Одна – это комбинаторная часть, а другая – это метрическая часть. Комбинаторная – это наше путешествие по диаграмме Рази, а метрическая – это то, что происходит, соответственно, с длинами отрезков.
И если мы выразим старые длины через новые, именно так старые через новые обычно и выражают в эргодической теории, то мы увидим, что у нас такая матрица получается, в которой много единиц и много нулей, а от единичной она отличается добавлением, соответственно, одной лишней единички. И это не та матрица, которую Матвей показывает сейчас, потому что сейчас это уже матрица индукции Рази за много шагов, за целое путешествие по диаграмме. А мы пока говорим про один шаг. И вот, значит, интересно, что когда мы ходим по диаграмме Рази, у нас наши матрицы, они перемножаются. Соответственно, когда вы перемножаете матрицы с неотрицательными коэффициентами, у вас опять получается матрица с неотрицательными коэффициентами, это очевидно. Но что менее очевидно, это сколько времени потребуется, чтобы избавиться от нулей. И оказывается, что если ждать достаточно долго, то часто от этих самых нулей можно избавиться. И результатом этого великого избавления становится то, что у вас получается преобразование, в котором все коэффициенты уже строго положительны. И тогда, если вы перейдете, воспользуетесь не метрикой, которая вам дана от природы, а проективной метрикой, то есть вспомните, что можно все это ренормализовать, растягивая на сумму длин отрезков, считая, что у вас исходный отрезок имел длину 1, то вот в этой проективной метрике у вас получится отображение, которое будет строго растягивающим. Это выражение старых координат через новые. Значит, если вы будете смотреть в другую сторону, то оно будет строго сжимающим. И дальше суть теоремы Мейзера и Вича на самом деле становится интуитивно очень понятной. Это становится историей о том, что вы проходили на первом курсе, когда имели дело с системой вложенных отрезков. Что такое система вложенных отрезков? У вас есть отрезок, внутри еще один отрезок, внутри еще один отрезок и так далее. И, соответственно, можно представить себе, что каждый новый отрезок, который вложен в предыдущий, является образом предыдущего при применении какого-то отображения. Если у вас такая полноценная система вложенных отрезков, у которой, соответственно, ну, она собственная, то есть у вас нет неподвижных точек, концов, а вы действительно куда-то в серединку вкладываете, то вы можете быть уверенным, что соответствующее отображение, которое из большого отрезка делает его часть, является сжимающим. Здесь у нас происходит похожий сюжет. Мы добиваемся того, что у нас все коэффициенты становятся строго положительными, значит, это отображение оказывается растягивающим. Потом мы вспоминаем, что мы живем в противоположном, действуем в противоположном направлении, и из места растягивания мы будем получать сжатие. И, соответственно, у нас получается сильно сжимающее отображение, и оно из исходного конуса этих длин, ну, конус – это такая часть просто вашего пространства параметров, то есть вы можете себе представлять, например, если у вас было перекладывание на трех отрезках, это легче визуализировать, то вы можете думать о том, что у вас была просто четверть, в которой все три координаты были строго положительные, ведь мы этого требуем от длин. И когда вы начинаете применять свое преобразование, то у вас, соответственно, будет все меньше и меньше часть вот этого пространства параметров, и постепенно из всей этой части получится просто луч. И вот, собственно, вот этот луч и соответствует той самой единственной и неповторимой мере. Теперь бывает ситуация, когда у вас тоже система вложенных отрезков, но жизнь в ней устроена немного по-другому. А именно вы добиваетесь того, что у вас не к одной точке сжимается ваша система, а к целому отрезку. Ну, за счет чего это происходит? За счет того, что вы, когда строите свою систему сжимающих отображений, в какой-то момент имеете отображения, у которых Егопиан просто равен единице. Да? То есть, ну, как пример, это ситуация, когда у вас есть по-прежнему система вложенных отрезков, но они становятся все очень близки друг к другу по длине, и рано или поздно эта штуковина стабилизируется. Вот что происходит с тем преобразованием, которое Матвей здесь выписал? У нас происходит, мы выбираем такой путь на диаграммах Рази, при котором у нас не будут все коэффициенты становиться строго положительными. А эти нули, которые там болтаются, они будут оставаться на своих местах. За счет чего такое может происходить? Ну, за счет правильного выбора, значит, вот этого путешествия по диаграмме. Понятно, что такое бывает крайне редко. И что почти всегда, собственно, об этом теорема Мейзера и Вича, такого не будет происходить. Но, тем не менее, для очень маленького множества параметров это может случиться. И вот тогда вы построите ту самую систему,
вложенных, ну, уже это не отрезков, это более многомерная вещь, но вы можете для простоты визуализировать это в качестве отрезков, вы построите ту самую систему, которая рано или поздно начнет стабилизироваться. Что это будет означать с точки зрения вот, технической? Как в этом убедиться? Дело в том, что если вы будете смотреть на эту самую матрицу, на которую вот, которая здесь выписана, вы можете увидеть следующее обстоятельство с ней. Что если вы будете множить ее на два неколлинеарных вектора, непроизвольных вектора, вам придется их подгонять. Но вы можете найти два таких вектора, которые будут друг другу неколлинеарны, и при этом они будут почти собственными векторами для этой самой матрицы. Что значит «почти собственными»? Это значит примерно следующее, что вы можете выбрать вектор, у которого, например, одна компонента будет огромной, а все остальные будут очень маленькими, вы будете умножать на эту матрицу и будете получать вектор с теми же свойствами. При этом может статься, что он на самом деле не является точностью, каким-то числом, умноженным на вектор, с которого вы стартовали. Но, тем не менее, у него будут похожие свойства, он будет почти неподвижный. То есть, если его хитренько пошевелить, то так и получится. Если у вас есть два таких вектора, то с точки зрения тех конусов, о которых я говорил, что это означает? Что как раз у вас предельное множество будет двумерным, оно будет натянуто на два направления, а не на одно. Почему так бывает редко? Ну, именно потому, что вы многого требуете от комбинаторики, так как априори, значит, почему можно думать, что верно то, что делали Мейзур и Вич? Потому что если вы будете бесконечно применять индукцию Рази, то у вас, значит, в индукции Рази есть отрезок победителя, отрезок побежденный. Победитель – это тот, кто был длинным, крайним справа, а побежденный – тот, кто был коротким. Победитель у нас тот, кто сохраняет свое место, даже потеряв свою длину, а побежденный – тот, кто вынужден переехать. Так вот, значит, этот победитель, он, победителями побывают все, и побежденными побывают все. И за счет этого вы постепенно эти самые нули истребите. Тем не менее, вот бывает такая ситуация, когда вы долго, очень долго можете находиться в условиях, когда какой-нибудь отрезок не побеждает, и, соответственно, вот будет происходить то, о чем было рассказано. Это вторая ремарка. Я надеюсь, что идея примерно становится понятной. И последнее – это то, сколько вообще может быть меру перекладывания отрезков. Вот мы увидели, что типично у них всего одна эргодическая мера, но может быть две, и возникает вопрос, а бывает ли больше. И на этот вопрос есть очень точные ответы. Значит, больше бывает. Количество мер, тем не менее, не может превышать целую часть от числа отрезков, деленное пополам. Соответственно, откуда берется это число? Если вам нравится топология, вы можете думать об этом ограничении в терминах рода поверхности слоения, на которую вы сажаете. А если вам топология не нравится, то все равно не надо расстраиваться. Вот у нас будет пара занятий, посвященных символической динамике. И вот Костя Нилаев хорошо знает, что, оказывается, это утверждение можно доказать, вообще не думая ни о какой топологии, а используя исключительно инструменты символической динамики. То есть вы берете и красите в разные цвета, вот ровно как Матвей в начале доклада делал свои отрезки, траектории после этого каждой конкретной точки, вы кодируете в зависимости от того, в какой цвет она покрашена в настоящий момент. И можно изучать свойства вот этих вот последовательностей, которые кодируют траектории, и оказывается, что это не очень сложные последовательности, их не очень много для разных точек, и эти вещи можно контролировать. И вот также окажется, что и число инвариантных мер можно контролировать, если вы умеете контролировать как раз число таких последовательностей. Поэтому это ограничение вот существует, их не бывает больше, чем n пополам, целая часть dn – это число отрезков. А ровно столько бывает, и это довольно старый результат Евгения Сатаева, который был учеником Анатолия Катка на тот момент, и вот, значит, эти вещи побеждал. Значит, еще одна ремарка, так как мы не будем в курсе много говорить про перекладывание отрезков, а как бы это вещь, которая довольно связано со всем, что происходило еще у нас на курсе, чуть менее с однородной динамикой,
и чуть более с тем, что мы узнали о геодезическом потоке, это следующее соображение, что мы с вами убедились, что типичное перекладывание эргодичное и, более того, строго эргодичное. И в этот момент, возможно, у вас уже срабатывает рефлекс повысить ставки, а именно сказать, что хочется разобраться, как там устроена жизнь с перемешивающими свойствами. Как вы помните, вот, например, в докладе Светы Гавриловой мы вводили понятие слабого перемешивания и сильного перемешивания. Ну и в рамках обсуждения других сюжетов тоже эти слова произносились. Так вот, сильного перемешивания здесь не бывает вовсе никогда. Это результат катка из ранних 80-х, примерно тогда же, когда Мейзур и Вич. Зато про слабое перемешивание история была более интересной. Степин и каток изучали перекладывание на трех отрезках, ну, это почти то же самое, что поворот окружности, и сообразили, что там бывает слабое перемешивание, но не могли понять, что делать дальше, при большем количестве отрезков. Долгое время вопрос был открытым, пока в 2007 году Артур Авелла и Джованни Форни не сумели на него ответить, доказав, что типичное перекладывание будет слабо перемешивающим, если только оно не представляет из себя прям поворот. И вот этот результат попал в число тех, за которые Артур Авелла получил свою филдсовскую медаль. То есть мы не будем разбирать доказательства, но благодаря тому введению, которое Матвей сегодня сделал, я надеюсь, что у вас сложилось понимание, как выглядит утверждение, что типичное перекладывание отрезков, почти все перекладывания отрезков, кроме тех, которые являются, значит, поворотами, все остальные товарищи, они являются слабо перемешивающими. Но сильно перемешивающими они являться не могут, поэтому большего нам от них требовать не приходится. На этом, наверное, все, что я хочу сказать, исчерпалось. Есть ли вопросы ко мне или к Матвею? Если вопросов больше нет, то давайте мы поблагодарим еще раз Анну и Матвея, а всем присутствующим, кто еще не взял тему для доклада, но должен сдать курс, я хочу напомнить, что либо они должны прорешать листочки, либо стремительно договориться со мной о том, о чем они будут рассказывать. Тем, у кого уже тема есть, нужно согласовать дату, потому что у нас наступают майские праздники, на матфаке будут каникулы, и на следующей неделе мы сдать не будем. А уже семестр заканчивается, поэтому нужно обязательно подумать о том, когда же вы будете делать доклад. Всем большое спасибо. Хорошего дня. До свидания. Да, всем спасибо. Спасибо. Удачи. До свидания. До свидания.